Мне хочется сказать вам что-нибудь. Одно простое, ласковое слово. Чтоб вам оно звучало в добрый путь, чтоб не забылось именем другого. Но как сказать, как сладостную грусть не растерять в обыденности слога? Ведь я за вас так искренне молюсь, а вас одной в душе моей тревога. Да, я бы мог, наверное, на письме оставить вам наивное признание в красиво сложенной надуманной строке, поведать сердце тайное желание. Но видит Бог, не этим я живу. Давно мне чуждым стало безрассудство. Я вижу в вас иную красоту. Иное мне волнует сердце чувство. Вы для меня... Но лучше промолчу и в недосказанном мечту свою сокрою. Ведь я вас просто преданно люблю. Любовью нежной и чуть-чуть земною.